но колбаской не брезговал чайной. Не ловил он мышей, его гнать бы за шеи. Но красив был подлец чрезвычайно. Стережет в дождем собака и ворчит из мрака. Даст ваше стекло паршивая овца, а с него возьмешь лишь только то, что он наплакал. Но никто не видел слез у подлеца. Он гулял и замерз, на колени заполз к вам сидящему в кресле с газетой. В неге жмуре глаза, согревает свой зад, а вам кажется, вы им согреты. Молоко дает корова и тепло для крова, и супруги ради терпят старого козла. Попугай готов помочь хотя бы словом. У этого все личные дела. Он из кухни пришел, там мышей не обжег. А нет мышей, зато мордом в сметане. На коленях у вас щурит наглый свой глаз. А вам кажется, счастье в кармане.